Способа крепежа нашей конструкции приема мы выбирали из следующих вариантов: у нас есть сквозной крепеж и есть крепеж с помощью пластин. Кроме всего у нас есть расширители сверху и расширители снизу, благодаря тому, что у нас есть выбор, мы выбрали, что сквозной крепеж из нейлонного дюбеля мы использовать не можем, потому что наша конструкция становится очень близко к краю стены, и применение этого крепежа может привести к отколу краевого камня. Мы использовать а, рамный анкер тоже не можем по причине того, что такой анкер а, ненадежно держится в газобетоне, потому что у него одна точка распора. Турбовинт, как показала практика, в газобетоне не является идеальным вариантом. Поэтому мы будем использовать гайку эрексана с помощью химического анкера. И когда мы используем пластину, мы эту пластину будем крепить на нейлоновую дюбель. В тех частях рамы, где у нас будет расширитель, мы, скорее всего, будем крепить под подобным вариантом. А нижний узел примыкания, где у нас зазор может быть еще больше и выше, у нас подобное крепление. Соответственно, уголок к металлу расширителя мы крепим саморезом, а уже в бетонный в перемычку мы будем крепить подобным крепежом. Начинаем фиксировать пластины к оконной конструкции первая точка крепления 180-200 мм от угла. Кроме всего, мы понимаем, что входную дверь возможно еще дополнительно будем крепить сквозным крепежом в этом положении. Низ мы будем крепить на уголки и на пластины. Вверх мы будем крепить на уголки и на пластины. И у нас обязательно еще будут вот такие элементы, которые мы разместим в статическом соединителе. Для удобства фиксации низа мы к расширителю тоже прикрепим пластины. На меня. чтобы разместить крепеж статического соединителя, мы выкручиваем самый нижний винт стяжной, размещаем этот элемент в статическом соединителе. И уже после того, как выставим конструкцию, закрепим, сверлим отверстие непосредственно в металле статического соединителя и по факту дотягиваемся в металл рамы. Наша конструкция готова для того, чтобы мы устанавливали вакуумный проем. И ставим. Согласно техническому заданию от заказчика, уровень сопряжения рамы с расширителем тоже будет в ответке плюс 70 мм от грязного пола. Мы отметили ранее от точки 0 а, точку 1000 миллиметров, и теперь с помощью рулетки мы должны выставить высоту а, 1045 миллиметров, потому что высота расширителя 45 миллиметров. В общей сложности, если мы измеряем от края расширителя, то у нас должно быть 1045 миллиметров. Конструкцию устанавливаем на вот такие опорные элементы. Обязательно их ставим таким образом, чтобы они не выходили из плоскости оконной конструкции. В этой зоне будет стоять подкладка под стеклопакет. Соответственно, в этой же зоне у меня будет опорная подкладка. Когда мы выставляли нашу дверную конструкцию, то я опорные элементы ставил непосредственно под петлевой группой. Потому что вес створки будет передаваться на петлю через расширитель на вот такие опорные колодки. 1045. Следующим этапом мы должны конструкцию поставить с этой стороны именно за подлицо. У нас есть в этой зоне излом. Возможно, здесь так называемая книжка. Поэтому для того, чтобы эту книжку исправить, мы будем натягивать ниточку и под ниточку выставлять конструкцию. В первую очередь мы закрепим вот эту пластину. Эта пластина, этот крепеж, будет исключать а, перемещение нашей конструкции относительно а, лицевой части стены. Крепим эту точку, здесь крепим и после этого а, начинаем исправлять излом. С помощью таких аэроподушек я могу сделать предварительную расклинку нашей конструкции. Крепив по углам, я теперь могу выровнять эту конструкцию. С помощью натянутой нитки мы проверяем изгиб этой книжки. Я вынужден положить наборку вот таких прокладок в этой зоне. Для того, чтобы толщина этих подкладок была больше, чем элемент статического усилителя. А расстояние от плоскости рамы до нитки 15 мм. С одной стороны. А здесь три подкладки, соответственно, здесь тоже должен быть 15 мм. И такое же расстояние от нитки делаем в средней части. Искомы 15 мм у нас получились. И мы сейчас крепим все точки крепления внизу. А каждая пластина должна быть закреплена к основанию, к проему на две точки крепления. По такому же принципу крепим все остальные нижние пластины пластина внизу выполняет вспомогательное крепление основные крепления будут на такие уголки такой уголок мы можем поставить как и снаружи так и со стороны помещения а, лишняя высота уголка будет обрезана бум зафиксирован уголок металлармира и через две точки будет уголок закреплен в основании проема. С помощью лазерного уровня мы можем выставить диагональ и вертикаль. Поставили лазерный прибор так, так чтобы он бил перпендикулярно нашему окну и измерили расстояние. Четко видно, что лазер попадает на отметку 11 сантиметров внизу отметка 10,9 мм вверху. Соответственно, нашу конструкцию на подвинут слегка влево. Вот ровно 110 мм. И с помощью другого лазерного уровня, который бьет параллельно нашей конструкции, мы измеряем вертикаль. В нижнем углу отметка 50 мм. В верхнем углу отметка 47 мм. Соответственно, на конструкцию на 3 мм должны а, подвинуть наружу. Вот. А. Убедишься в том, что все выставлено по вертикали и диагонали, мы можем фиксировать нашу конструкцию. В верхней точке. В обязательном порядке проверяем вертикаль вторую сторону нашей двери. Лазерный луч на отметке 50 мм. Лазерный луч на отметке 60 мм. Внизу мы делали проверку, чтобы не было излома. Вот с помощью такой проверки мы проверяем так, чтобы не было излома. А в другом варианте мы можем проверить с помощью нитки. Вот здесь, в таком положении, я должен закрепить нашу конструкцию. контрольные измерения. Все идеально. Переставляем лазерный прибор на другую сторону и точно так же проверяем вертикальную сторону глухого окна. <«Музыка> В этой стороне мы тоже выставили лазерный прибор, чтобы показывал отметку 50 мм. Точно так же выставляем вверх. Наша сборная конструкция состоит из а, двери и глухой части, то для нас принципиально выставить раму двери в абсолютной плоскости по диагонали. Если будет какое-либо отклонение от диагонали глухой части в пределах допуска, такое возможно. Контрольный замер и все получилось. После того, как мы закрепили все верхние крепежи, все нижние крепежи, мы можем закрепить крепеж, который расположен в статическом соединителе. Но предварительно мы должны убедиться в том, что наша конструкция все-таки стоит в абсолютном горизонте. 1045 мм. 1045 мм. И мы смело можем крепить вверх и низ статического соединителя. мы должны обязательно плотно поставить крепеж статического соединителя на основание проема и уже после этого закрепить его в пол. статики надо учитывать одну особенность смысл заключается в следующем у нас все равно возникают линейные расширения которые надо не зажимать крепежом то есть если мы поставим вот этот элемент вплотную к бетону к основанию проема и закрепим жестко через вот этот крепеж то у нас вся высота будет зажата между нижним креплением и верхним креплением и линейному расширению просто некуда деваться. В такой ситуации вот вся вот эта конструкция начнет искать, куда ему изогнуться. Есть два решения. Первое решение. Когда мы стягиваем одну раму через статику, через этот элемент крепления во вторую раму, можно сознательно просверлить отверстие большего диаметра, чтобы крепеж никак не задевал стенки этого элемента. И второй вариант. Если мы вынуждены жестко закрепиться в элемент крепления статики, то делаем изгиб основания, платформы этой, и у нас получается возможность линейных расширений. В нашей ситуации мы стягиваемся саморезами, которые будут меньше, чем диаметр отверстия с этой стороны. Нам осталось просверлить отверстие в заложенном крепеже и закрутить саморез в металл второй рамы. Таким образом мы закрепили надежность весь статический элемент и нам осталось два действия, закрепить боковые пластины и дополнительно закрепить на эти уголки, вверху к расширителю и внизу к расширителю. Крепление на пластины, к сожалению, не исключает вот таких прогибов, поэтому мы должны обязательно дверь в районе верхней петли, в районе нижней петли и посередине закрепить сквозным способом и обязательно возле каждого крепежа должна быть подкладка, которая будет исключать прогиб в обратную сторону. Я делаю контрольные измерения. В этой зоне а, лазер стоит на отметке 80 мм. В этой зоне лазер стоит на отметке 80 мм. Вот здесь уже 79 мм. Отклонение от вертикали 1 мм. Посередине лазерный луч стоит на отметке 75 мм. Еще больше прогиб. И вот как раз такими сквозными крепежами мы и выровняем раму по вертикали. В газобетоне идеально держится нейлоновый дюбель. Но так как наша конструкция стоит близко к краю, то при использовании такого крепежа у нас может произойти откол. Сейчас я покажу, как это может получиться. Я делаю отверстие в газобетоне под наш нейлоновый дюбель. На расстоянии примерно 35 мм в этой зоне как раз была бы закреплена наша конструкция. Устанавливаю нейлоновый дюбель. мы его не забиваем до конца, потому что точно так же он будет находиться и в раме. И закручиваем. Вот что происходит с краевым зоном газобетона. Естественно, такой способ крепления на самом краю физически просто-напросто недопустим. Использование разжимного рамного дюбеля может привести к таким же результатам. Происходит вжим гайки, гайка начинает напрягать бетон, и бетон может точно так же отколоться. Сейчас покажу, что может происходить с турбовинтом. Закручиваем турбовинт. И обратите внимание, напряжение, которое возникает в окне, приводит к тому, что турбовинт просто-напросто уже разболтался. Уже ничего не держит. Поэтому используем турбовинта для крепления конструкции в газобетон ну, фактически тоже не самый лучший вариант. Мы будем использовать гайку Эриксона. Точно так же сверлим отверстие в газобетоне диаметром 10 мм. Заполняем это отверстие химическим анкером и погружаем в химический анкер в шпильку с гайкой Эриксона. Гайка Эриксона представляет собой торцевую гайку, которая можно закручивать с помощью шестигранника номер 4. Вот она вот так накручивается. После застывания шпильки в химическом анкере мы производим дотягивание. Лучший способ крепления в краевой зоне это с помощью химического анкера и гайки Эриксона. А, сымитировал расположение окна на самом краю. Мы просверлили десятым диаметром отверстия и вот в этой зоне у меня будет шпилька. Я должен заполнить отверстие химическим анкером и погрузить шпильку в химический анкер. Перед тем, как использовать химический анкер, я должен выдать оттуда пыль. Особенность химического анкера заключается в том, что в тубе находится в двух разных полиэтиленовых пакетах Два разных состава. Фактически это эпоксидная смола с наполнителем. С помощью этого носика происходит смешивание двух компонентов. Вот видите, выходит черный компонент. И вот пошел серый компонент. Теперь наша задача использовать химический анкер, когда начнется однородная серая масса. Вот светлеет, светлеет, уже серая. Я могу сейчас использовать химический анкер по назначению. Я выдавлю химический анкер и потихоньку вытаскиваю носик. Накручиваю гайку Ориксон буквально на 2-3 оборота. И через сквозное отверстие, прокручивая шпильку, я подаю эту шпильку вперед. И вот так вставляем гайку Ориксон в тело рамы. Когда химический анкер застанет, мы э, довернем гайкорекса, появится напряжение между рамой и стеной, а распорный клин не позволит перетянуть раму в сторону стены. По такому же принципу мы э, делаем три точки в тех местах, где появились прогибы, чтобы дотянуть раму и выровнять ее. анкер с одним компонентом вот здесь было уже смешано два компонента Видите? достаточно жестко крепко и я сейчас докручиваю гайку эриксона и притягиваю раму к стене вот так все получилось крепко надежно вот наши искомые 8 мм. В этой зоне у нас 79 мм. В этой зоне у нас 78 мм. Я затягиваю гайку Эриксона, И посмотрите, рама прогибается и притягивается к стене. Ровно 80 миллиметров. Соответственно, эта часть рамы абсолютно вертикальна. 79 миллиметров. Легкое напряжение в 1 мм. Миллиметр. 80 мм ровно. для абсолютной надежности скрепления верхней и нижней части, так как мы используем расширители вверху и внизу, я могу еще применять подобные уголки. Уголок будет крепиться в этой зоне. Следующий уголок будет крепиться посредине, чтобы исключить прогибы рамы, которые могут получаться, если на раму наступить. И следующий уголок остается вот здесь. здесь, здесь и вот здесь. Фактически наша установка этой конструкции завершена. Осталось закрепить только в пол нижние уголки, и по согласованию с заказчиком можно установить вверху вот эти уголки, вот в этой зоне. А так как расширитель ламинированный, заказчик, если захочет откос опустить в один горизонт с окном, которым рядом, соответственно, здесь можно установить уголки. Если заказчик посчитает нужно взять откос, не перекрывая расширитель, значит уголки сюда не ставим. Нам осталось установить стеклопакет и повесить створку. И убедиться в том, что створка идеально открывается, закрывается. Мы установили нашу конструкцию. Фурнитура работает идеально. Самое главное теперь проверить, как у нас отрегулирована створка относительно перехлеста. Створка рама. Я могу поклеить вот так малярный скотч. проверяем насколько створка перекрывает раму закрыли мы можем это делать как со стороны помещения так и со стороны улицы беру карандаш провел линию провел линию я могу сделать такую линию уже не по раме, а по створке с внешней стороны. И теперь проверяем, насколько рама перекрывает створку. 8 миллиметров. Вот в этой зоне 6 миллиметров. Здесь 5 миллиметров. А внизу снова 8 миллиметров. Так как раму мы установили абсолютно вертикально по лазерному уровню, а перехлест у нас, к сожалению, не выходит из комы 8 мм, то по результату я могу сделать выводы, что в этой части эта часть створки прогнула в сторону стеклопакета. Есть два варианта. Мы снимаем штапик, ставим клин и растягиваем створку. И таким образом достигаем того, что у нас перехлест Рамы створки будет искомой 8 миллиметров проверяем как перекрывает створка со стороны ручки, Искомые 8 миллиметров, а вот здесь у нас уже получается около 6 миллиметров внизу те же самые 8 миллиметров, соответственно. Нам нужно снять штапики, поставить дополнительную расклинку между стеклопакетом и створкой, и обратно поставить штапики. Сделав вот эти манипуляции со створкой, мы достигнем максимального прижима створки к раме. Как правильно расклинить стеклопакет с створки, я покажу в следующих видео. Сейчас устанавливаем стеклопакет в глухую часть, и на этом наш монтаж окончен. Каждый заказчик, покупая окно, мечтает об идеальном результате. Идеальный результат состоит из следующих моментов. Должна быть правильная подготовка оконного проема. Должна быть правильно проектирована оконная конструкция. Расчет по э, статике. Обязательно надо учесть, какими крепежами мы будем пользоваться. Должен быть грамотный монтаж. И только все это вместе даст отличный результат. Всем хороших монтажей.